Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам. По просьбе наших подписчиков, которые в прошлом году, благодаря нашим гороскопам, первого протапливания печки, камина и печи, обошлись без дыма в доме. И протапливание и далее тепло в доме всегда приносило радость, и не приходилось уже работать затем после дыма с уборками, стирками и так далее. Ну и побелка тоже, потому что дым, конечно же, когда возвращается из печки в дом, то он тоже портит наши стены и саму печку. Так вот, в этом году, в сентябре, идет похолодание, поэтому во многих регионах снова же будем подходить к печке и к каминам для того, чтобы протопить. И вот первое протапливание очень хорошо сделать в Стрельце. Знаки стихии огня – замечательное время для протапливания. Первого именно протапливания. 3 сентября начинается этот период благоприятный с 4 часов утра до конца суток. 4 сентября все 24 часа. Затем уже через определенный период времени, только 11 сентября в Овне можно будет вот такое протапливание делать, но с 11 часов дня, утра, дня до конца суток. 12 сентября все 24 часа, а вот 13 сентября с 0 часов и только до 13 часов дня. Идем дальше. Во Льве прекрасно также протапливать первый раз печку или камин. 21 сентября все 24 часа можно этим делом заниматься, и 22 сентября все тоже 24 часа. Ну и месяц завершится, конечно же, благоприятным днем тоже для первого протапливания. И это можно будет сделать в Стрельце только после 8 часов утра и до конца суток. Вот такой у нас своеобразный гороскоп протопки печки первого протапливания печки или камина в сентябре 2022 года. Его подготовили для вас Раиса Горяченко и Александр Волик. Мы для себя этот агрогороскоп. Да, это агро, потому что связано с землей, с домом, с нашей жизнью. И мы его составляем для себя в первую очередь. И обязательно камин и печка протапливаются в благоприятные дни. Не только сентября. Если у нас это начнется в сентябре, сильное похолодание, будет сентябрь. На октябрь мы тоже вам подготовим специальное видео на эту тему. Прощаемся с вами всего-навсего до следующего видео. Благодатной погоды, мира и добра вам, а также тепла и уюта в ваших домах. Пока-пока!